Смотри, это дятел. У нас 1 марта. Поздравляю всех с 1 марта. Первый день весны. Это моя утренняя прогулка. Иду, слышу дятел. Решила вам показать. Жалко, что его плохо тут видно. Это уже максимум 10, больше не приближает. Вот такое дерево. Вот такое солнце. Чернышка со мной. Идем йогой заниматься в лес. Птички поют. Уже, правда, давно. С февраля месяца птички поют. Вот такая у нас красота. Вообще, прям уже чувствуется приближение весны. Как у вас настроение? Завтра у нас Масленица. Поздравляю всех.